Кингсбери кишит людьми Руда. Добычи много. Если дружина поможет, дотащим до корабля. Вперед! Ну же, помоги мне! В руках Одина! Come on.
Уходим! Убить врог. Сообщить о победе. А вот, наконец, и Риф. Надеюсь, сдержит слово. Урод! Как же давно я его не слышал! Хвала небу! Мое слово крепко, Риф. Надеюсь, и твое тоже. Все по чести, да. Эдвард выступит с тобой против клана Руда. Вместе мы спасем Восточную Англию. Когда-то этот рок созывал в Фирт людей со всей округи. Быть может, его зов услышали и другие. Хорошо. Всех, кто явится, веди к руинам, что к северу от замка Бург. Бог их накажет. Святой Федор им это с рук не спустит. Кажется, я видел с ними судовольство по лукам. Парень никогда не блистал умом. Разбойники сейчас повсюду. Тяжелые времена. На меня напали. Возле дядиного...
С той стороны. Я тебя раздавлю!
Вас пощадили. Не всем так везет. Слава богу! Мы думали, что нас перережут, как овец. Все позади. Значит, зов рога мне не почудился. Где собирается Фирт? Я тоже вступлю. В руинах неподалеку от Нордвика. Я приду.
Расправь крылья, Сюнин. В Эльменхеме. Значит, Валдис уже там. Эй, флот братьев, о твоих они готовы к атаке. Стэтфорде уже всем известно. Народ стекается со всей округи. И корабли готовы. Риф Тедфорда с нами. Его люди скоро будут. Не только они. Рок Кингсбери слышали по всему королевству. Соберется целое войско. Озвальд все же добился своего. У саксов и данов теперь есть общая цель. Жаль, что он этого не увидит. Все скоро будет готово. Даем сигнал к нападению? Вперед. Наша цель — замок Бург. Говорят, он неприступен. Что ж, тогда мы их удивим. Валдис под покровом тьмы проведет Фирт к главным воротам. Пока защитники замка бьются там, наш флот тихо подойдет ко входу в гавань. А когда мы прорвемся внутрь, распахнем все ворота настежь. Нельзя дать людям Руда опомниться. Твой дракар, он снаряжен? Готов и ждет своего часа. Все ждут твоих слов, Эйвор. Озвальд не колебался, если кто-то из вас просил о помощи. Он был честен и силен. Он отдал жизнь за свой клан. Почтим его! Почтим память о нем! И будем столь же бесстрашны в бою! За Озвальда! За Озвальда! Время пришло. Пора избавить Восточную Англию от клана Руда. Помнишь, я рассказывал тебе сон? Ты плыл сквозь Хельхейм на огненном дракаре. Сегодня он сбудется. Сны, явь. Не так уж они и различны.
пламенем объятый, несется на врага. И я по волнам лечу вперед, туда, где слава не может. Готовьтесь, подонки Руда нас скоро заметят. Сейчас тряхнет! Надо сломать ворота! Вперед! Заткнем этих шавок! Вперед!
Освальд жив! Эйвор, это ты? Заткни пасть, баран! Держись! Осталось немного! За меня не бойся! Останови! Молчать! Вот значит, до чего дошло, брат Волка! Двое данов грызутся за вонючего сакса! Коль нужен этот хряк, так иди возьми! Ни нам не ровня! Мы с тобой выше этого, выше их! Не тяни меня в бездну, где барахтаешься сам! У него полно достоинств, которых ты лишен! Ты же, это жалкий вор и убийца!
спасибо. Защищаешь этих ничтожеств, этих свинель? Ради клочка земли и обещания мира? Эйвор, нет! Его должно судить Божьим судом, по закону. Мое царствование не начнется с кровопролития. Еще один скандалит. Он должен умереть за все то зло, что причинил. Старые законы ясны. Это земли Освальда. Он король, его слово закон. Эйвор склонится перед королем. Отказать ему значит обесчестить. Восточной Англии не встать с колен без него. А как же твоя честь? Не боишься потерять ее? Сегодня король Восточной Англии пощадил тебя. Так тому и быть. Сострадание всегда добродетель, Эйвор. Даже для тебя. Спасибо. Спросить Освальда, цел ли он? Ты храбро бился, дикарь. Да и ты ничего, Сакс. Спасибо, что прислушался ко мне. Я знаю, чего это стоило. Все это похоже на сон. Но ты вовсе не спишь. Добрый был бой! Оба молодцы! И ты здесь, дружище. Если бы я знал, что ты еще живой, остался бы в Нордвике. Оглядись. Такой счастливый день и славная победа. А скоро придет день еще счастливей. Свадьба. Если ты не передумала, любовь моя. С чего бы это? Я скверно сражался. Не устоял перед гневом этого скота. И не сумел... Освальд, хватит. Ты сражался. Изо всех сил. Большего и не требуется. Что ж... Начнем приготовление. Невеста и трон в придачу. Некоторые все за это отдали бы. Многие за такое погибли. Что, Афинер, не завидно ли? Ну уж нет. Сердце мое пылает, но тело болит. Я мечтаю лишь выспаться. Где-то тут был тюк соломы. Позже, Эйвор. Мне надо осмотреть раненых. Тогда увидимся на свадьбе. Да, само собой. Пора бы мне в Эльменхэм. Свадьба Освальда скоро начнется. Oh!
Ньюзиан Торхтон Смитан. This work the Ишфандиан мод. Своих из них. Прошу, осмотрись. Наверняка пригодится. Рада помочь с запасом. Ты не пожалеешь о покупке. Отличный выбор. Кто-то другой с радостью это купит. Больше ничего не нужно? Мне... Восхитительное торжество, мой лорд. Благодарю. Надеюсь, королевство ждет столь же яркое будущее. Эйвор, рад, что ты с нами. Заставляешь короля ждать, да еще в такой день. И тем не менее, я здесь. Я уже начал беспокоиться. Ты молодец, Освальд. Видно, что ты готов взять в жены сильную женщину. Правда? Ну, хоть с виду я спокоен. Из всех сражений мужчине тяжелее всего дается битва с самим собой. Нарекаю вас мужем и женой, и отныне объявляю... Озвальда из Альменхэма, первого этого имени, королем Восточной Англии, а леди Валдис его королевой.
Дело сделано. Теперь у Восточной Англии есть король. Ты тоже часть этой саги. Так что не скромничай. Можешь грезить дальше об огне и Хельхейме. Я давно сбился с пути. Не знаю, когда. Я не хотел быть здесь. И не хочу. Это мечта Хальфдена. Он отдал мне приказ. В грезах я на Дракаре, понимаешь? Ветер в бороде, соль на губах. Вот жизнь, что мне нужна. Обрету ли я ее, лишь время покажет. А до тех пор давай пить, позабыв горе! Эйвор, как насчет состязания? А Освальд решил того судить, и я тоже сперва не подумал. Эйвор! Брат Волка, взгляни на горшки. Так далеко. Отсюда их не разбить, да? Но почему же? Я легко с этим справлюсь. Выпив столько меда, ну, если сможешь, получишь достойную награду. Да ты глаза-то пьяные откроешь, чтобы видеть мою победу. Тоже мне подвиг. Прекрасно, прекрасно. Вот как обещано. А теперь иди, веселись. Сколь, Эйвор, выпей со мной. Да у тебя нет эля. Надо это исправить. Не каждому достанет храбрости напиваться на глазах у нового короля. Тебе ее не занимать. За Одина и его победы! И за нового короля! Пусть правит долго и мудро! Неплохо, брат Волка. Спорю, ты ни за что меня не перепьешь. Напрасно. А вот это мы и проверим, а? Я легко тебя перепью. Ты так думаешь? Посмотрим, как ты справишься с хмельным ярлом Восточной Англии. И хватит пустой болтовни. Рискни-ка поставить деньги. Что скажешь? Согласен. Верно. Сколь! Пей еще! Тут крепок, но я еще крепче. Да, крепче меня. Ты пьешь не хуже Валдис. Вот на что я бы посмотрел.
Кстати сказать, где мое серебро? Вот, честь по чести, брат Волка. Кабан – символ плодородия. Ты знал? Как и Фрейер. К чему это ты? Я восхищаюсь тобой, Эйвор. Твоей мудростью, силой характера, твоими умениями. И все же, быть может, и я чему-то смогу тебя научить. Даже глупец может чему-то научить, пусть сам того не понимая. Да-да. Показать тебе, как пахать моим плугом. Выпей еще меда, бродер. Его варили с клевером и малиной. Ты слышал, что я... Да, хорош. Пей, друг. Что? Ты слышал? Брат меня звал. Думаю, он... Ладно, я пойду. Бротер! Смотрите, как я ловок! И вообще, медведи на березе! Вот как танцуют в Эльменхеме. Варвек шнёйдер фе. Мы не экхэльдер трэкки альт Эйнландсхалдам твэльяшти кристны байин. Свинья, пьяная свина! Выпьем! Где-то здесь бродит бог саксов, так ведь? Я его не видел. Говорят, его пути неисповедимы. Смотри, луна спокойно плывет по небу, но настанет день, когда ее съест огромный волк, и воцарится тьма. Что с тобой? Вновь ощутил вкус славы. И он сладок. Рад это слышать. А я думал, что я Сколь или Хати. Всю жизнь бегаю, выполняя волю Хальфдана. Но я поймал и солнце, и луну. Они у меня... Я не знаю. Ты можешь отпустить их. Поплыть к дальним берегам. Мой дракар в Вальгале! Или ты забыл? Поджигатель. Пойдем. Спустимся на землю. Все кружится. Ты сильный, а ты большой. Прости, Эйвор. Последний миг славы, а я не рад. Не, я рад. Спасибо. Почему последний? Почему? Повеселились и хватит. Пойду разыщу Освальда. Эйвор, я хочу сказать речь. Приходи и ты. Пока что все было достойно. Хватило тебе веселья? Я готов послушать твою речь. Что ж, идем. Пойдем. Мои друзья, гости мои, это были сложные времена. Казалось, наша жизнь – череда потерь и страданий. Но нас связали не распри, а сострадание. И пусть оно всегда будет с нами, даже если наши враги забудут о нем. Итак, за моих друзей и соседей Данов, спасибо вам за храбрость, которая помогла нам выстоять. И за вас, друзья-христиане, пусть мы и дальше будем примером милости Господней.
огнем во тьме. Передо мной будущее Восточной Англии. Я вижу его. Это вы все, даны и саксы. За будущее! Все еще мягковат, но отваги не занимать. И за Эйвора. Без него ничего не было бы. И пусть это кольцо станет символом верности Восточной Англии клану Ворона за все, что они сделали. Найдутся ли у тебя слова мудрости для нас? Я не из тех, кто греется в лучах чужой славы. Скажу лишь одно. Эти земли в безопасности. Под началом доброго короля Освальда, под его опекой, ведомой его десницей, вы сможете жить без забот еще множество лун. За Освальда! Сколь! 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 Что ж, готовимся к состязанию в беге. Вам нужно проиграть жениху и невесте. Итак, скоро состязание в беге! Король и его невеста против всех! Мой король... Он... Привет, что охраняли меня, ястрик! Освальд! Король овцелюбов! Покажись! Я вызываю тебя! Вызов принят. Без квадратов! Только пот и кровь! Может, он и ранен, но не дай застать себя врасплох. Покончим с этим! Я убью тебя, Сакс! И заберу у тебя все! Проявить ли милость королю, если враг столь злонравен, столь жесток? Ты не заслужил доброй смерти, но мой бог запрещает быть жестоким. Вместо этого тебя ждет изгнание. Ты победил! Моя жизнь в твоих руках! В руках божьих. Ступай! Оставь эти земли и не возвращайся! Не понимаю я религию саксов. У Освальда две стороны. Милосердие и отвага. Таких, как он, немного. Что саксов, что данов. Странное зрелище. Такая отвага и такая выдержка. Рут принес столько горя, столько страданий. Но Освальд все равно пощадил его. Да, это странно. Это невероятно! Каков источник такой доброты? Вот что интересно. Мой долг исполнен. Я выбираю Восточную Англию. И тебя, мой король. Встань, друг. Не смущай меня. Удачи, Финнер. Это смелый выбор. Ты не устаешь удивлять, Освальд из Альменхэма. Спасибо, Эйвор. Когда-то я принес клятву, пообещал тебе союз. Да. Мы союзники, и будем ими, пока я жив. До встречи, король. Уже сам ветер зовет меня к Рандви. Сообщу ей добрые вести.
заставлю тебя сожрать... Роуэн, Хольгер, что вы кричите? Ты не видишь, как она чудесна? Стоит двух твоих скакунов, не меньше! А ну... Эйвор, наконец. Я слышал крики. Что случилось? Хольгер ограбил меня. Пусть получит по заслугам. Ха, скажешь, тоже ограбил? Грабит ли олень ручей, из которого пьет? Грабит ли корова поле, на котором пасется? Эйвор, тут так просто не разберешься. Ты не мог бы? Конечно. Так, объясните толком. Вот оно как. Да ты, я смотрю, за любую соломинку хватаешься. Так хочешь на трон. Кому же еще разбирать такие споры, пока Сигурда нет? Пусть сами бы разобрались. Но ты ведь не можешь отказаться от власти, верно? Давайте снова. Расскажите, что случилось. Я начну. Этот узколобый Сакс возводит на меня напраслину. Какой Сакс? Ты издеваешься? Тише, прошу. Я выслушаю вас, и если кто-то правда пострадал, прослежу, чтобы убытки возместили. Ясно? Роуэн, что ты мне можешь рассказать? А, как ты знаешь, мы с Хольгером живем рядом. И он частенько ворует всякие вещи из моей конюшни. Заимствует. Хольгер пусть говорит. Ворует, заимствует. Как ни назови, я всегда разрешал ему брать все, что угодно. Я восхищаюсь щедростью норвежцев и не хотел прослыть скупцом, но этим утром Хольгер перешел все границы. Захожу я сегодня в конюшню и вижу, что у моей лучшей кобылы нет хвоста. Совсем ни волоска. Как не стыдно признаваться, я сразу заподозрил Хольгера. И оказался прав. Он стоял прямо через дорогу, сжимая в руке кисть из конского волоса и размазывал ею синюю краску по... Я писал картину, а не мазал. Ты какой-то грубый. Видишь? Ни капли раскаяния. А хвост у Альфгифу будет отрастать еще долго. Я требую возмещения. Все ясно. Спасибо, Роуэн. Хольгер, я тебя слушаю. Эйвор, я много лет был скальдом клана. И ты видел, как мои песни воодушевляют наш народ. Как тебе известно, иногда для творчества мне нужны всякие необычные инструменты и припасы. Если чего-то не хватает, я приспосабливаю то, что есть. Трость Альвис, чернила Туве, все мне дали добром. Ты сделал из хвоста моей лошади кисть, подлый... Роуэн! В общем, этим утром в порыве творчества я понял, что мой новый шедевр требует чрезвычайно тонкой работы кистью. Я обошелся бы веткой, тряпкой, да хоть пальцами, но нужно было что-то мягче и нежнее. Ну так вот, для кисти идеально подошел бы волос породистой лошади. И я решил воспользоваться, тем, что есть. Ты отрезал хвост у Альфгифу и меня не спросил. Я не хотел будить тебя в столь ранний час. Благодарю, Хольгер. Твои аргументы мне ясны. Думаю, этого мне хватит. Если вы... Эйвор, моя лошадь выглядит ужасно. Уродливее осла. Сделай что-нибудь. Роуэн, красота не в хвосте. Альфгифу все так же прекрасно. А хвост, он скоро отрастет. Замолчите и слушайте. Роуэн, Хольгер поступил глупо, но он не желал зла и не причинил убытков. А хвост отрастет. Но... А ты, Хольгер, отныне прекрати брать чужое без спросу. Извинись перед Роуэном и помирись с ним. Надеюсь, ты хоть извинишься как следует. Ну, конечно же. Я молю о прощении, о владыка лошадей. А свою новую работу посвящаю Альфгифу, самой изящной кобылке на свете.
Вдобавок, я нарекаю вас королем людей и королевой лошадей. Прошу, простите меня. Скажи, Роуэн, ты доволен? Насколько возможно. Извинения приняты. Славно. Тюр, свидетель, ваш спор улажен. Суд свершился. Ступайте же оба с миром. Я верну твои вещи и подарю одну из своих картин в знак доброй воли. Если она не ускоряет рост хвостов, оставься. Этот Хольгер занятный человек. В чем-то я ему завидую. Он видит лишь то, что хочет. Тревожится о всякой ерунде. Никаких забот. Не смей ему подражать. Мне нужно твое здравомыслие. Восточная Англия с нами. Король Освальд поклялся нам в верности. Ты уже с королями дружбу водишь? Еще кое-что. Может, ты не слышал, но Свент недавно умер. Бедняга испустил дух в своей постели. Я не знал. А как Туве? Верно, опечалена? Вне себя от горя. И часто бывает у его кургана. Поговори с ней, когда сможешь. Посмотрим на карту союзов. Значит, Келберт отправился в Широпшир? Да, и там все очень непросто. Шир оказался втянут в продолжительную войну с Родри, королем бритов. Келберт рассчитывает заключить мир с западными бритами. Без опыта ему будет трудно. Надеюсь, твои уроки ему помогли. О, да. Но тебе лучше быть с ним на переговорах. Если у Келберта все получится, мы обретем союзника. Тогда мой путь лежит в Широпшир. Очень хорошо. Келберт с Иваром сейчас должны быть в Кватфорде. Он находится на реке Афенхафрен. Если там Ивар, без меня точно не обойтись. Никита Паян!